Я не расистка, я похуистка. Абсолютно пофиг мне, какие люди. Абы люди. Все люди однако, руки, ноги, а что? Это мне эта баба написала, которая с Лас-Вегаса, которую весь тикток комментируем. Я их не обижаю, они меня не обижають. Хотя у них чуть-чуть такая агрессия. Вот когда я была в Лас-Вегасе и ездила в школу английский учить, я ездила автобусом. И ну, мне приходилось стоять на остановках на автовокзал, автостанция. И там цих это чернокожих, белокожие и чернокожих, так будем делить, да? У них там было до хрена, и они вот все обдолбаны до ужаса, грязные, и, короче, такая ситуация была, что я телефон держу и по вайберу общаюсь, я не помню, с братом, ну, с родичами я общалась, короче, с подружкой, неважно. И вот так же, я держу, а она, как баба чернокожая, подумала, что я ей снимаю и летит на меня с кулаками. А я ж не поняла. Но потом, когда она орала, хоть я английский не знаю, то я поняла, что она, короче, возмущается, что я ей снимаю. А я ее перевернула, говорю, не, все". Ну, нет, вс. Ну я. Они агрессивные, есть агрессивные. Особенно те, которые вот это там шатаются, вот они, что они бездомные. Ну, у них есть дома. Им дают квартиры и оплачивают. Ну вони агресивні, бо вони обдолбані. А так, я, я, я все, не знаю, мені нема до них, у мене нема різниці. Я даже не чувствую різниці. Це крім Рузи таке, я пам'ятаю, я ще була мала, і там нігерійці приїжджали, учились у нас. І там, я коли то йшла в п'ятиэтажках по Мелешкина і чеснокожий шашлык жарив. То я квадратными глазами дивилась, что черную людину побачила. А тут не, не знаю, их так много, как-то ты сливаешься с ними. Я даже не чувствую разницы, что ну, это черные люди, белые люди. Абсолютно. Очень даже хорошие. Ну, те, которые нормально живут, работают, они нормально социализируют. Шо? Нормальные люди, я даже я не знаю, что сказать. Все, он прошел, извинился, что именно якобы перебил. Девушка, я как в раю живу. Сегодня на вечер с буду готовить эти спринг-роллы. Вот такую лапшу. Это в рисовый листочек, заворачивается. Вот эта лапша, креветки, морковка. Я уже показывала. Там такие два соуса он делает очень вкусные. Это такая легкая еда. Вот она как раз для. для похудання. Вона не калорійна, якась така вона прямо і сита, вроде за счет креветок, що там ну, протеїн є. А так вообще там нема калорій, вважаю, что и очень вкусно на желудок. Очень вкусно. Очень легко на желудок и вкусно. Птица красиво прорутила, але сейчас не встигаю снять даже. М -м -м! Діке волонтешо. Це голублю. Я його не дуже люблю, це платье. Не люблю за этих крилишок. Я не люблю такі криля. Оце фонарики, крилишки. Так іноді купую, бо я не знаю чого. Ну, иногда, честно, я не знаю. Ну, мені не нравиться. Ну, якісь папські. Іли то фонарики люблять. Я взагалі не понимаю. Пафи. Навіть тому, що в детці вот, мамка постоянно, чи це мода була така дитячі фонарики, вот, эти крылышки. А мамка щела платічка нам всегда, с крылышками з крилишками, от этими. Цифон... Ну я не знаю, коротше, воно мені не нравиться.

Сара а Вот это сейчас как на завтрак, если а вот у меня вечери не будет. я тут вечно как наемся, так что я потом не хочу Я во френч то картошку жареную и два яичка жареных. Деточка, ты не лопнешь, а ты налей и а отойди. Кофе и апельсиновый сок. Ой. Вот это дуже сладкое. Одного пакетика. Прям что-то за замены, я не знаю. химия, химоза, химозный. Right. <служда> Девушки. С, э, с мякотью, апельсинки плавают Ну, натурально Короче, Стивен за фьюч, да? А вот это что такое красивое Детский а, okay. Спасибо Это картошка И Чего-то не хватает Мне это классно пожарят, как такими вермишельками. Но самое главное, что сюда приперлось вообще, по идее, что я согласилась сюда ехать, это ради вот этой штуки. Это френч тост. винт тут самый добрый из эти идилов. Ну, по сути, это гренки. Но они такие вкусные. Они очень замочивают их, я не знаю в чем. Что ну, такое ароматное, как не знаю. Как паска, как гущёнка, зачем они поливают это соленым маслом, я не знаю. Неудобно. Blueberry Блюберри Хиллс. <coughs> в Blueberry Hills самое вкусное фрэнч-тосты. кушают. А тут сувенирная лавка. Есть такая вся... Ну, вся, блин. Такая церковная тема, потому что люди после церкви идут сюда, сюда приводят кушать. Ну, в это заведение. А, сумочки, гляньте. Прям, ты она прикольно. Ой, скоро с день рождения. Чего ты пришел? Монтана Вест. Это прикольненько. тяжелое, а ничего не такие тяжелые.